капец, блин, заснимался. Вот так вот, ребята, снимаешь на камеру, короче, и палишь, палишь, палево. В общем, обороты не сбавляется, крутится все. И корпуса он там дальний, и, и прям вот все крутится. А проблема всего лишь в одном. на выходе замкнул случайно, вот когда ролик снимал. И получилось то, что, блин, спалил что-то. Пересмотрел кучу схем. И, к сожалению, в интернете, опять же, информация об этом почему-то ноль. Но, ладно, выключаю, чтобы потише было. И нашел такую причину, не поверите, она достаточно простая. Вот здесь вот. Пришлось вот взять, у меня есть аналогичная материнка, только другая тоже Intel пришлось взять ее по методам прозвонок всяких поисков нашел вот смотрите вот этот транзистор который здесь стоит черненький вот он накрылся звонит короче в полном кз хотя на той материнке он не звонится во-первых в кз Ты где тут вот короче от центральной и вот сюда звонится и вот сюда от центральной звонится и вот так вот звонится причем все остальные цепи исправны и самое смешное я не могу понять нифига то есть не нашел ни одной схемы вообще ни одной все картинки красивые конечно где подключается кулер что э, куда он идет мне было предположение что вот сюда потому что здесь тоже КЗ через кулер получается вот через провода плюса либо минуса идет КЗ транзистора, который вызывает КЗ вот этой микросхемы. То есть, блин, а схемы нет. И вот на эту микросхему даташита тоже нет. Сейчас покажу, там 115 вроде. Да, 11, 115, короче. CV 115, FPVC и вот, блин, это какой-то программируемый контроллер, блин, не знаю. В общем, врать не буду. Все, что информацию я выудил в интернете, все говорю. Сейчас буду менять транзистор. Соответственно, возьму его из того, что у меня есть на разбор. А на разбор у меня уже осталось очень мало. И э, будут запускать. Аллилуйя! Вот так вот, ребята, информации об этом нет. Надеюсь, поможет кому-то. В общем, я его просто выпаил оттуда. Так, сейчас где фонарик? Все грузится. Э, Все работает. Обороты спали. Так, я, в общем-то, его... Так, где ты тут включаешься? Выпаил просто место видите под него да и все заработало в общем там есть еще один ой, фановский разъем в глубине и соответственно вот этот вот и все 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 гениально просто вот такой вот маленький ремонт у меня получился и маленькая проблема которая вышло из-за того, что я снимаю обзоры. Вот, вот многие говорят, что обзоры снять это, знаете, как два пальца, да? Ну и я так говорю. Но два пальца эти понятия растяжимые. У кого-то как бы легко дается, да? А у кого-то бывает, что как бы возникает накладки, у человека просто не получается роли. Соответственно, человек сжигает также за кадром все. Либо же он потом не согласен с тем, что снял. Я же выкладываю как есть. То есть, видите, да, что при съемке ролика случайно, да, замкнул, получилось так. У меня, в конце концов, не четыре руки. Даже несмотря на то, что камера была на штативе. То есть, не получилось у меня снять правильно. И получилось то, что получилось. Получилось короткое замыкание. Непосредственно из-за того, что я знал, на каком разъеме фана было короткое замыкание, соответственно, проштудировав схемы, которые у меня есть, и платы, которые у меня есть, пришел к такому выводу. То есть я прозвонил вот это гнездо, посмотрел, что отсюда идет на вот эту микросхему, там стоит. Это не микросхема, это транзистор составной. То есть достаточно мощный. Поэтому и кулер здесь как бы не обычно ставится а вон там вот и вон на том и вот на том стоит дополнительно по минусу, ребят, по минусу транзистор, который управляется, я не знаю, ну предположу, что вот с этого вот контроллера, да, у которого много ножек, но факт в том, что если он в коротком замыкании, то и везде по выходу этого контроллера, ну с короткое замыкание, соответственно неуправляемые напряжения вентиляторов. Надеюсь, данный ролик будет кому-то полезен и вы нашли эту информацию, так же как и я, в интернет, что нигде информации нет. То есть можете вынести из этого следующее, что прозвонив транзисторы, которые рядом с разъемами фан находятся и выяснил, что один в коротком замыкании, удалив его, есть шанс, такой же, как у меня, что заработают все остальные разъемы, и будет все прекрасно. А если вы найдете еще и э, сам этот транзистор, W у меня был 15, к сожалению, я не знаю его маркировки, это надо искать, мануалы, и, соответственно, можете поставить новый транзистор, и тем самым обратно, что у вас все заработает. Кстати, по поводу того, что в интернет, нашел такую вещь, что у большинства людей как бы кулеры не регулируют обороты, да, и предлагают там, сбросить там настройки в BIOS или еще что-нибудь. В общем, ситуация следующая. Если на дополнительные разъемы вы вешаете мощные кулеры, да, или много кулеров, то есть можно вот этот транзистор легко сжечь, и в принципе это показывает практика. Потому что он предназначен там, для отдачи там, ну, 200 мА, что ли всего, или до полуампера. А дальше ему уже тяжко это все дело, так скажем, тянуть, и он может просто войти в короткое замыкание, тем самым привести к тому же, что и у меня было. Вот такой вот дополнительный ремонт у меня возник при съемке очередного обзора, последнего обзора системного блока. На этом я прощаюсь с вами. Всем удачи, всем пока.